Привет тебе, я Изма. У меня совсем нет настроения, и это видео будет совершенно неразвлекательное. То, что я пережила этой ночью, оставит глубокий след в моем сердце, в моей душе. Я не буду тянуть кота за яйца и рассказывать, пересказывать вам, что произошло. Вы сами это увидите буквально через несколько секунд. Это небольшое вступление, где я попрошу тебя подписаться, поставить лайк и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить новые видео. Я до сих пор в таком шоковом состоянии, и у меня еле язык вообще поворачивается что-либо говорить. Я переснимаю это начало уже в какой раз, потому что у меня сегодня просто произошло то, что я никогда бы в жизни не могла себе представить. Так, нужно собраться. Вот этот комментарий лучший в прошлом видео. Если ты тоже хочешь сюда попасть, то пиши любой комментарий, можно даже хейтерский. Хотя так лучше, блин, у меня не получается, реально, ребят. У меня не получается это снять. Так, ладно, с комментариями вы и так все знаете. Не буду вас мучить, задерживать, и себя не буду мучить. Я пойду выпью успокоительного. Ребят, 3 недели не было видео. Я подозреваю то, что сейчас контент назреет сам себе, потому что сейчас, сколько? 3 часа ночи. Блин, 3 часа ночи происходит самое веселое. И сейчас вот мне стучалось, или стучался, не знаю, кто-то в дверь. Я подозреваю то, что это... Слышите? Я подозреваю то, что это соседка, потому что живет у меня тут такая одна ненормальная. Чё? Чё за херня? У меня выключили свет. Охереть, тут, конечно, в темноте, блин, главное не грохнуться никуда. Мне тут уже что-то мерещится. Просто. Я не знаю, видно вам тут или нет. Вот я сейчас нажимаю на эти. И свет ни хера нигде не горит. Так, мне надо найти телефон. Телефон с фонариком. О, хоть вижу что-то. Охереть, конечно. Ну вот я нажимаю, я говорю, она мне, скорее всего, автоматы вырубила. О, нихера. Ничего не работает. Сука, сейчас посмотрю. Блин, вот знаете, мне стрёмно смотреть в этот глазок, потому что... Слушайте, а если она меня слышит? Я знаете, что боюсь? То, что она может это... Знаете, бывает то, что спицы в глазок, то, что могут глазки проткнуть. В общем, я не знаю, блин, у меня руки трясутся. Так, ребят, сука. Блин, у меня там эти свиньи, морские свинки шумят. Не знаю, мне так страшно, я вот тут себя подсвечиваю телефоном. Страшно посмотреть на этот глазок. Блин. Сука. Еще и фонарем сейчас я и туда, блин, посвечу, она увидит то, что я это... Короче, похоже, она закрыла то ли ладонью, то ли не знаю чем глазок, и я просто там ни хера не вижу, там просто тупо черное. Похоже, она ушла, и я видела, как что-то черное зашмыгнуло в лифт. И... Чего нахер? Ребят, там какая-то херня стоит возле моей двери. Сука! Что мне теперь делать? Прикиньте, там просто какая-то, не знаю, что-то красное возле моей двери стоит. И... Я, блин, не знаю. Я смотрела просто много фильмов ужасов, и я, блин, не знаю, и детективов там разных, блин, как, типа, мало ли что там может быть. Чё? Я не знаю, блин, реально открывать, не открывать. Прикиньте, я сейчас двери открою, она меня тут это грохнет. Я, короче, пришла к выводу того, что нужно позвонить в полицию, потому что я не знаю, что там за коробка нахер стоит. И я, короче, позвоню в полицию. Неправильно набран номер. Чего? Пожалуйста, уточните номер и перезвоните. Стоп, подождите, у нас же 112, да? Так, 112. Неправильно набран номер. What the fuck? Пожалуйста, уточните номер и перезвоните. Это что за... Sorry, you... Неправильно набран номер.
Пожалуйста, Ребят. уточните номер и перезвоните. Sorry, you have dialed incorrect. Может, скорую позвонить? Что за прикол, блин? Я не знаю, ребят. Ой, сейчас я фонарик включу. У нас же 112 вызов. Да? Я ж не могу ошибиться. Так, давайте еще раз попробуем. Я не знаю, я уже начинаю трястись. Неправильно набран номер. Пожалуйста, уточните номер и перезвоните. Ладно, я думаю, что я лучше это... О, у меня голова закружилась, ребят. Я думаю, что лучше открыть, и я не знаю, может быть, я пойду там... Господи, у меня реально сейчас пипец как кружится просто голова. Еще и свиньи там шумят. Просто у меня автомат находится за углом, и я боюсь, а мало ли, она сейчас спустилась вниз, или же, не знаю, на лифте поднялась наверх, и если я... О, боже мой. Если я заверну за угол, мало ли, она меня там кукарекнет нахер. Сейчас я, короче, открою дверь, я попробую просто посмотреть, что это за коробка. И, блин, а если там... Я не знаю, можно ли это говорить на ютубе или нет, но вы поняли, короче, то, что это может... Кдыщ! И все. Ну, вы поняли, наверное, да? А, подождите, а если она специально, блин, выключила мне это все вот здесь, чтобы я вышла? Типа, знаете, вытравить меня отсюда. Сука! Я решила открывать. Тут как вам? Ой, сейчас, секундочку. Блин. Сука. Блин, ну прикиньте, она сейчас за дверью нахер. Как это громко. Сука. Как будто шаги там еще нахер приближались. Что это такое? Линдор? Чего это? Конфеты? Мне конфеты прислали. Охеренно, ребят, там за окном еще начался дождь и гром. Теперь мне страшно, x2 просто. Пойду сейчас за свечками. Тут мои морские свинки. Да, сейчас бы вам морских свинок показывать, да? Там хер знает, что у меня в коробке, я вам морских свинок показываю. Короче, я возьму... Как ее называется? А, у меня же есть эта штука. Она без этого аккумулятора работает. О, боже. О. Ладно, пусть будет таким цветом. Хорошо, что у меня есть такие штуки, которые работают без аккумулятора. Еще зажгу тут свечки, чтобы меня было видно. Ну, это, конечно... Давай быстрее! Так, все, пойдем открывать эту херню. Я боюсь, знаете, еще... Меня видно, ребят? Короче, я сейчас стану. Я боюсь, что в этой штуке может быть что-то такое, что... Я не знаю. Вот эта штука... Блин, тут ни хера не видно. Все. Блин, ну оно сейчас я прислушаюсь. Ладно, вроде не тикает. Ёперный бабай. Я даже не знаю, нормально ли это вообще идея была притащить это домой.
Как бы коробочка, да, красивая, правда, она мятая, и видно, что она бывшая в употреблении, как правильно говорится. Но она красивая. А! Тьфу ты, блин! Тут еще муха какая-то летает, прям на меня села. Господи, пипец какой-то. В общем, такие стразики. Коробочка красивая. Кстати, конфетки Линдор я такие люблю. Мне кажется, что после вот такого презента я их больше не люблю. О, конфетки-то свежие до 31 августа, ребят. Нормально. А сегодня какое? Сегодня 19-20 августа. Да? Чё? До 31 августа 2009 года. Сегодня 2024 год, если я не ошибаюсь. Прекрасно, блин. То есть меня решили травануть, походу, да? Блин, а что там вообще? Так вообще можно делать? Блин, как будто там, знаете, как будто она чем-то набита, но там, ну, послушайте. Блин, вот я так делаю, а если она сейчас это кирдыкнется, блин. Ну что, открываем это. Я не знаю, блин, если я сейчас реально открою, оно тут... Я вообще переживу сегодняшний день, ночь или нет? Сколько мне страшно, ребят. А вот знаете, вот бывает такое, то, что людям подсовывали какие-то коробки, а там какая-то херня, типа, знаете, бдыщ, и типа потом лицо у человека обгорело. Ну нахер, блин. Ладно. Как она... Такой мерзкий запах. Вы, это телек. Что за нахер? Ребят, у меня сейчас включился телек. Так, меня видно? Я успела же это снять? What the... Он не врубается. Сейчас телевизор просто взял и включился. И там была надпись «Разрежь». Чем разрезать? Ножницами? Просто чтобы вы понимали. Оно воняет просто адски. Блин. Я не знаю, что там. Знаете, вот то чувство, когда тебе пипец страшно, но и пипец хочется посмотреть что-то. Это очень противно. Просто это какой-то квадрат. Еще что-то капает. Сейчас я подсниму, если, конечно, такое можно показывать в Ютубе. Блин. Пипец. Что это? Откуда начать? Знаете, вот тут как будто там что-то я не знаю. Что-то плотное. Ребят, поехали. Так, если что, все это будет запечатлено на камеру.
Блин. Я немного вот разрезала тут. Ничего не видно. Свечка меня тут пугает. Я немного успокоилась. То, что я увидела, это ненормально. Я не знаю, можно ли здесь это показывать. Если что, я это сфоткала, выложила в Телеграм, но если вы слабонервны, то ни в коем случае туда не переходите, потому что это... Ну, здесь тоже матом ругаться нельзя, поэтому... Короче, здесь ничего нельзя, блин. Я просто ненавижу сегодняшний день. Я ненавижу. Я теперь просто не знаю даже, что делать. Спасибо всем за просмотр. С тобой была Изма. Пока.